Мелкий, ты же в психологии разбираешься? Ну? Короче, иду два дня назад с ночной. Не хочу анализировать твои трэш-истории. Не-не, там нормально все. Мне потом кошмары снятся. Да, там все в порядке. Точно? Да, там ерунда. Ладно. Иду, короче, с ночной через гаражи, а там бомж собаку ебет. Я ему, ты что, животное мучаешь, урод? Блядь. Отпусти, говорю. Он отпустил, псина ушла. Хочется мозг помыть. Не убежала, а ушла как-то так. Лениво, не торопясь. А бомж? Одел штаны и поплелся. А ты? Пришел, пожрал, лег спать. Ясно, у меня не хватит знаний, чтобы помочь тебе. А я тебе ничего еще и не рассказал. Блин. Дрэк, ну ей снится мне, что я у нас дома жарю теть Наташу из 4-го подъезда. Помнишь ее? Нет. Она у тебя учительница и по английскому, по-моему, была. Теперь английский еще сложнее будет учить. Жарю ее, короче. И вдруг она поворачивается. А у нее голова собачья. И я такой, пиздец. Наконец. Но мой хер такой, не пиздец, нормально. Ему даже как будто понравилось. Мы не должны о таком говорить. Погодь, она язык такая высунула и дышит так довольно. Почему я вижу это? А я ее жарю еще сильнее. А мне срочно надо в прачечнотеку, так сказать. Да погодь, я жарю ее, короче, у нас в спальне. Голову поворачиваю, а там зеркало. И в зеркале вижу, что у меня тоже башка собачья. И проснулся наконец? Не, еще сильнее ее жарить начал. Теперь это в каком-то смысле нормальнее, раз мы оба псы. А, ну конечно. Потом заканчиваю, встаю, иду в ванну. Хочется выпить теперь. Захожу в ванну, а там кафель другой. И? Это вот к чему по твоей психологии, а? Отвратительно. Может, хочу бессознательно ремонт сделать? Мне ремонт психики теперь надо делать. Мелкий, поищи дешевый кафель в интернете. С собаками? Нет, почему? С цветочками? С собаками в ванну. Ну ты псих мелкий. В ванну с собаками. Еще что придумаешь с гем, а? Ты психа. Иди давай, куда там собирался в свою там эту. О, позвоню Наташке, расскажу. Пап, не надо, пожалуйста. Натаха? Прикол. У меня охуенный отец. Кстати, сегодня в 21:30 по Москве. Здесь, на этом канале, стрим с уенным батей. Приходите. Усатая мудрость никогда не будет лишней.